Ну, интересная игра. Я думаю, все-таки она ничейная, хотя малые моменты, кому не тянет будет. наши не хотели даваться, Отпустили голову, отыгрались, тоже хорошо. Но удача стоит большая. Наверное, это все-таки дает футболистов начинаем хорошо, играем первый тайм здорово, а последние пять минут. После второго тайма тоже давали промежуток игры какой-то, ночь, потом начинаем опять играть. В общем, есть какое-то психологическое такое на футболистов, все время как говорится, игра, каждая у нас последняя, это, наверное, все-таки влияет на псих психологию футболистов, хотя я говорю, не должно быть никакой психологии, потому что мы взрослые футболисты, мы взрослые люди. Ну, как она есть, все-таки ничья, я думаю, сегодня она, как говорится, не должны были мы, ну, было обидно, если бы выиграли, не должна была только проявить. Можно сказать, закономерно. Закономерно, закон, я считаю, думаю. Вы было. есть? Для кого из вашей команды вы лучше на раком матче, вы Я вынужден? не любитель их выделять, потому что все сыграли. Кто-то хуже, кто-то лучше. Ну, это не, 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 наша игра лучшая. Нет той игры, которую мы можем, которую мы показываем. Кого выделим? Я даже сказал, честно. Не могу. Наверное, на то, что забил гол, не считать, так. Да, это так. Всегда. Да. То есть не могу кого-то выделить. Нет, спасибо. Вам спасибо.